школах все читают и пишут стихи. Левина Наташа, 11 лет, город Дальнегорск. Стих собственного сочинения. Мамочка моя, милая, красивая, очень я люблю тебя. Красивее тебя никого и ничего не существует. Каждый раз, когда я вижу грустный день тебя, твоя улыбка меня обрадует, твой смех меня оживит. Люди, хочу вам сказать всего лишь несколько фраз. Цените своих матерей, пока они живы. Цените их, пока они рядом с вами. Цените их, пока они есть.